Доброго дня, друзі. Приїхав я в місце, де в мене було дитинство. Піневський лагерь в Хірецької області імені Гагаріна. Засновувався в 60-му році і власне його виставив на продажу, будемо робити проєкт для реабілітації. Ну, а то, що нас знімав, покажу, змонтуємо і зробимо відео. Боже Ось такий лагерь. Був колись. А после того как. Там получается подвод электрики, все кабеля есть, да? Только немало. А за напрямую. А церквь тоже была. Сначалась, да? Да, да. А вот администрация Термского лагеря была. После евроремонт, да? Да Скважина, да? Да, колодец Скважина там отдельно, да? Нет, колодец и в нем насос И подается вода Ага. В накопители, да? У нас столовая Це, це я помню, вот эти витражные большие окна. А сколько здесь квадратов? Новый 300. 300, да? Да. Здесь вот мой данчик. Вот. Столбы, освещение. Исследование. Змагания были. Пенериф. Здесь для переворожатых, да? Библиотека. Вот. А здесь под первый отряд был, це я точно помню. Здесь вот первый отряд, там второй по. И самые маленькие там вот слева были слева. Идем к совку. Купаться ходили сюда. Смотри, сколько дуба лежит. Да. И Теперь можно здесь передний цех ставить. Классно. Да, здесь вот назывался левушатик, деревянные такой, такие секции были. И вот купали здесь маленькие, п'ятый отряд, наверное, 4-й, 3-й, 2-й и первый й А на том берегу а, тарзанка была, с веревкой прыгали с обрыва. В 60-м году основывался пионерский лагерь, и вот как посадили в 60-х в вот эти елки. Шиповника куча, цветов и шишек. А, выехали с лагеря уже, вот, 380 и Д. И тут и что? Все.